Итак, всем привет, с вами Ханна ЛБС, а точнее Дарья Ким, а еще точнее то, что это группа The LBS. Итак, сегодня у нас конкурс. Этот конкурс таков. То, что, вот смотрите, вы под этим видео пишите комментарии. Это слово на единственном числе или женского, или мужского рода. Ну, можно и в среднем. Так, в общем, вы пишите одно слово, и я потом. Потом я беру маленькие бумажечки, записываю ваши имена, двоеточие ставлю и пишу слово. Потом завертую эту бумажечку. А на этой бумажечке, когда я её заверну, я пишу какую-нибудь букву из алфавита. Потом э, я подведу итоги так. Возьму табличку с алфавитом. Значит, я тетрадку обычно. А потом... Потом, например, я выберу букву Д. Буду искать в этих карточках букву Д. И у того, и тот э, человек, у которого слово будет написано. Ну, смотрите, если, например, например, не знаю, Мария Иванова написала слово кофе. И потом я завернула и написала там Д. Точнее, ну да, на, на поверхности, то тогда она выигрывает. Ну, будет три места. Это первое а второе третье. Получается, конкурс закончится завтра. Я сегодня выпущу, я сегодня выпустила это видео. И все. Рыбки. Рыбки. Черепахи!